merci d'être là, bonsoir et merci d'être là. Спасибо, что вы сегодня здесь. C'est pour Irénée et moi-même de la compagnie Philippe Gentil. Это для меня и для Ирены, мы являемся сотрудниками компании Филипп Жанти. Un immense honneur d'être ici. Да, это большая честь быть здесь. Et aussi un grand plaisir Также большое удовольствие d'avoir travaillé et avec les acteurs et avec tous les différents services du théâtre. поработать и с актерами театра Ростова, и со всеми службами, qui ont tous participé avec enthousiasme et compétence au travail et à nos demandes. и которые всегда с удовольствием и очень высокой компетенцией принимали участие, очень отзывчивы в нашей работе. Quand nous avons fait notre commande de matériel, par exemple, pour travailler, nous avons demandé, par exemple, des aliments, des choses alimentaires. Например, когда для нашей работы нам нужны были закупить какие-то продукты, у них Et c'était pour les gens qui s'occupent de ça un peu étrange, un peu particulier. Может быть, для тех реквизитов, которые здесь работают, это было немножко странным. Ils se sont peut-être dit que les Français pensaient qu'on ne mangeait pas très bien en Russie et qu'ils faisaient des provisions. Может быть, думали, что французы думают, что они плохо питаются, и поэтому заказывают продукты. Nos exigences, nos demandes étaient un peu particulières. Наши требования, они были немножко особенными. Nous avons demandé à répéter dans 2 ou 3 salles en même temps. Например, мы попросили проводить репетиции в одно и то же время в 2 или 3 залах. Mais finalement, toutes nos demandes ont été satisfaites. Несмотря на то, что тоже были странные, в конце концов, они все были выполнены. Donc merci encore à toutes les équipes du Спасибо théâtre. еще раз всей команде театра Образцова. Merci aussi à l'Institut français Также спасибо Французскому институту Франции, Французскому институту в Москве, qui soutient ce projet, который поддержал этот проект. qui se déroule en 3 temps. Un premier temps, c'est le travail que vous allez voir ce soir. Эта работа будет проходить в 3 этапа. Первый этап – работа, которую вы видите сегодня вечером, явилась ее финалом. Deuxième étape, un travail d'écriture. Следующий этап – это будет работа над сценарием. Et si tout se passe bien, une création И если все en 3e étape. пойдет хорошо, то на 3-м этапе создания спектакля. Mais le travail que vous allez voir ce soir, c'est un travail de stage. Работа, которую вы увидите сегодня вечером, это работа мастер-класса. C'est un travail de stage et de 14 jours. Который проходил в течение 14 дней. Et c'est un travail qui n'est pas fini, bien entendu. Ну и, конечно, это незаконченная работа. Donc, c'est un travail qui a été fait à partir de matériaux. Эта работа, она как бы была основана на том, что люди работали с различными материалами. Et comme le dit le programme, c'est un travail qui combine les souvenirs et le travail avec les matériaux. И, как сказано в программе, эта работа, она комбинирует работу с материалом и с воспоминаниями. Chacun a développé son propre travail. Каждый работал над своей работой, над своим Et ce que vous материалом. allez voir, c'est l'agencement de ces différents travaux. И все, что вы увидите, это соединение этих различных работ. C'est encore une étape, c'est une étape de travail. Это, как бы один из этапов Mais работы. comme le stage se termine demain, Но так как мастер-класс заканчивается завтра, et comme Philippe Gentil considère qu'il n'est pas de réel travail d'acteur sans présence du public, а Филипп Жантин считает, что настоящая работа, она не может быть без какого-то показа публике. c'est une tradition pour nous d'inviter donc le public à voir les travaux. Для нас поэтому это традиция пригласить зрителей, чтобы посмотреть какой-то результат проведенной работы. Parce que les acteurs vont se rendre compte ce soir que non seulement le travail qu'ils ont fait a un sens, mais que vous, public, vous leur apportez un nouveau sens. И поэтому как бы вы еще, то есть это промежуточный этап, да, это актеры подготовили то, что они принесли в свою работу, но теперь еще и вы привнесли какой-то новый смысл, и поэтому мы посмотрим. Donc merci d'être là. Спасибо, что вы здесь. Merci en particulier à une petite fille qui est là. Особенное спасибо вот этой маленькой девочке, которая здесь. On écoutera ses réactions. Мы будем слушать ее реакции. Et aussi, nous vous demandons de ne pas faire de photos avec flash et de ne pas filmer
avec les lumières, bien sûr. И огромная просьба не фотографировать со вспышками и не снимать со светом. Merci, bonne soirée, n'oubliez pas d'éteindre le téléphone portable. И не забудьте выключить мобильные телефоны. Спасибо, приятного просмотра. Нельзя нас починить. И заново исправить. Мы состарились. Состарился и он. В лохмотьях наша жизнь. И он в лохмотьях тоже. Чернилами он весь расписан, окроплен. В эти пятна, а узор всех хороший. В них отблески пера, которому в дни мы светлой радости или облачной печали свои все помыслы, все таинства свои исповедь, всю быль свою передавали.
l'amour rôde devant le feu qui s'éteint. Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne. Et je pense au jour lointain. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêve mouvant. Que reste-t-il de tout cela et de moi? Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé. Les mots tendres qu'on murmure, les caresses les plus pures, les serments au fond des poings, les fleurs qu'on retrouve dans un livre, dont le parfum vous anime, se sont envolés. Pourquoi? Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets, tous les mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêve mouvant. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé, de mon passé. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêve mouvant. Que reste-t-il de tout cela? Et de moi. Мы с моими родителями живем на Дальнем Востоке. А на Дальнем Востоке очень часто в домах включают электроэнергию. Да, по-нашему просто свет. В этот момент выглядываешь в окно, и ничего не видно, кроме силуэтов домов на фоне черного неба. Мир кажется таким огромным, страшным. Конечно, потом в каждом окошечке зажигается свечка. Я не знаю, что делают все остальные люди, но мы с моими папой и мамой, играем в прятки. Мы выключаем свечку. И я начинаю искать. Просмотри, ничего не видно. Комната кажется огромным замком заброшенным. А я как маленькая принцесса хожу. Смотрю, где спрятались колонны. Как страшно. Ищу. И потом понимаю, что первым, конечно, нужно найти папу, потому что он больше в этой кровати. Нет, послушай, шорох, тишина кругом. Наверное, все-таки под кровать. Ага, или под шкаф. Нет, никого нет. Нет, папа.
Папа большой. Он должен залезть подо что-то очень-очень большое штора. Вот она штора. Папа, я нашла тебя. Нашла. И мы вместе начинаем искать нашу маму, но тут в самый подходящий момент, конечно же, включают свет. Ненадолго, но игра разрушит. Un paysage